Вы знаете, мои друзья развелись из-за ремонта. От этого, к сожалению, никто не застрахован. Но исходя из своего юридического и экспертного опыта, я могу дать советы, которые вам точно пригодятся. Самое главное, не делайте ремонт сами. Это может затянуться на годы. Заключайте только официальный договор с подробной сметой. Ни в коем случае не платите все деньги сразу авансом. А если какие-то проблемы, сразу делайте экспертизу и идите в суд. Не ждите годами, что подрядчик с вами по WhatsApp решит какие-то вопросы. Ваши отношения и деньги в ваших руках. Смотрите меня, и вы никогда не попадете с ремонтом.